Все живы, здоровы. Да! Кто там про мертвых сказал? Гоша! Гоша, ты чё? Бабка Кликунья? А? Бабка Кликунья у нас появилась. Бабушка Кирилл. Дедушка Гоша. Что я вам хочу сказать? Сегодня вы приобщитесь. Сегодня вы приобщитесь к самым мудрым людям. Кирилл, можно я договорю, а? Сегодня вы приобщитесь к самым мудрым людям на земле, которые когда-либо жили. Кто угадает, кому? Максим. Логично. Максим, это хорошо. Да. Древние люди. Вот я, смотрите, я снимаю на своей майке. Вот, на моей майке, вот. Обезьяны. Человек. Гляньте, вот видите, я снял на своей майке. Древние люди. Правильно. Кто это сказал? Я. Так, молодец. Тебя снимаем крупным планом за это. Молодец. Итак, первобытным людям. Почему? Второй вопрос. Почему? Потому что они жарили все на костре. Так, Они выживать Добывать огонь. так, так, ближе к телу. Ближе к делу, сказал. умели разжигать костер. Они научились выживать. Сделай 2 шага вперед. Делай 2 шага вперед. Молодец. Снимаем тебя крупным планом. Повтори. Они научились выживать. Да. В диком условии. Самый правильный ответ за сегодняшний день. Они научились выживать. Поэтому я вам и сказал на прошлой тренировке, чтобы вы с собой взяли 1 спичку всего. Что значит 1 спичка? Это удар молнии. 1 раз зажегся костер. И они его потом поддерживали. Первобытные люди, сейчас вот последние археологические данные, то, что они даже в эпоху динозавров жили, оказывается, первобытные люди. А это значит, что они выжили в условиях каких? Дичайших условиях. Прошли эпоху саблезубых тигров. Я уже говорил, саблезубый тигр, самый сильный зверь на земле, который одним ударом лапы перебивал. У него были такие когти, такие клыки. Одним лапой ударов перебивал любой позвоночник, любой толщины. Самый сильный. Но мозг-то маленький. И он не выжил. А человек выжил. Потому что он умел обращаться с огнем. Он думал, рос. И был неугомонным человеком. Неугомонный. Кто знает это слово? Что такое значит неугомонный? Не успокаивает. Да, который не успокаивается. Снимем крупным планом. Не успокаивается. Человек, который не успокаивается. Говори, руку тянешь. Потому что они могли делать оружие вручную. Логично, согласен. То есть человек мог своим умом выжить за счет своего ума, мозга. У вас на теле покажите свои огромные когти или клыки. У вас их нет. Покажите свою шерсть. Покажи свою шерсть. У вас шерсти нету, как у животных. А не, у Полины есть шерсть у тебя? Где? Нету у Полины. А у Римы тоже нет. А человек выжил благодаря своему уму. Мы сегодня поедем в рощу. Вы должны будете каждый развести костер. Каждый с перочинным ножом срубить себе веточку, нанизать сосиску, которую вы добыли в неравной борьбе с динозаврами. Да. То есть, вы понимаете, у вас с собой мясо динозавра, у вас с собой 1 спичка, то есть, один труд. У вас с собой вода. Это главное
с чем можно выжить всегда где-то в тяжелейших условиях. Запомните, друзья мои, самое главное иметь при себе это спички, еду и воду. Тогда вы выживете. Больше ничего не надо. За это нужно бороться. А за это нужно бороться. Ну и, конечно, быть неугомонным человеком. Познавать жизнь. Учиться хорошо. Будете глупыми, будете не знать географии, куда вы попали, какие растения вас могут убить. Вас окружает полно растений, которые вас могут убить. Даже у нас здесь, вот в России, даже у нас здесь, в Ростовской области. Самое страшное растение какое? Кто считает, что самое страшное растение крапива для человека? Вот видите, это говорит о том, что вы ничего не знаете. То, что вы находитесь на уровне еще обезьянки. Вот я показываю на себе, вот на уровне обезьянки, вот этой. Мухомор. Это гриб. Мухоморы китайцы уже давно едят, уже лет 200 едят мухоморы. Ну, какое самое страшное растение? А? Что? Трава, Какая трава? которую курят. Хочешь, я при тебе ее съем? Земля. Конопля. Вороний глаз. Значит, конопля – это, послушайте меня, конопля – это растение, которое выращивали древние, да не, даже не древняя Русь, какая древняя. 100 лет назад конопля считалась, для крестьянина самым главным растением. Из него делали одежду, из конопли. Из конопли. Да, молодые побеги их применяли в пищу, конопли. Это сейчас наркоманы ее взяли на вооружение, потому что она обладает свойствами, такими наркотическими. А это очень, ее выращивают, кстати, в России выращивают коноплю официально. Есть для нужд конопляное масло, например. Очень полезное конопляное масло. Ну ладно, это вы не знаете. Застегни эксцентрик, сильнее прижми. Вот он, эксцентрик у тебя. Колесо выскочит, и ты убьешься. Вот, затяни его вниз. Неугомонным человеком нужно быть, познавать мир. Все слышали про Александра Македонского? Да, быстрее. Ну, кто он такой? Молодец, человек. Кто это сказал? Отлично. Кто такой? Полководец. Полководец. Кто первый сказал? Молодец, снимаем тебя. Полководец. Великий полководец. Он половину земли завоевал. А кто слышал про Диогена? Кто такой Диоген? Александр Македонский, 20 лет. Умел достать меч, убить человека, 1, 2, 3. А кто такой Диоген? Никто не знает. Видите, про Македонского все знают. Я нахожусь в компании некультурных людей. Снимаю всех некультурных людей. Снимаю некультурных. Кто не знает, кто такой Диоген. А Диоген это старец. Да не старец, человек. Который жил на берегу океана, моря. Средиземного. Можно я доскажу? И жил где? В бочке. В обыкновенной бочке жил. Представляете, жил в бочке. Но он был настолько мудр. Не так, как ты. Не такой, как ты, потому что ты разговариваешь в строю. Что его знали все. Даже, наверное, больше, чем Александра Македонского. Почитайте про Диогена. Жил в бочке. И один раз Македонский, и про него, про Диогена, такая слава шла по земле. Он был умный. Он написал столько трудов, и такая слава шла по земле. И к нему Македонский завоевал полмира. Как угорелый носился по всей земле.
рубил, убивал людей. А Диоген сидел в бочке и просто писал книги. И его знали больше, чем Александра Македонского. И Александр Македонский один раз приехал к нему, думает, что такое, я скачу, как угорелый, по всей земле, а этот сидит в бочке, его знают больше, чем меня. Кто такой, что это такое, как это понять? Как понять? Прискакал к нему, но он сидит в бочке. Он говорит, сидит в бочке, пишет книгу. А Александр Македонский, красавец, на коне, в золотых латах, перед ним скачет. А Диоген так писал, на него посмотрел и говорит, уйди, ты загораживаешь мне солнце. Вот что значит голова, ум. Учитесь, познавайте мир. И можно стать знаменитым и человеком, которого будут все уважать, даже сидя в бочке, что значит мозг. И у нас таких примеров много. Например, последний – это Григорий Перельман. Слышали? Да. Кто слышал? Он отказался. Отказался, решил сложнейшую задачу, которую никто не мог решить. Наш российский ученый решил задачу, которую никто не мог решить в мире. Ему дали Нобелевскую премию, он говорит, идите в задницу со своей Нобелевской премией, мне ничего не нужно. Ну, я бы вам не советовал отказываться от Нобелевской премии, но, тем не менее, великие умы рождает Россия. Скажите мне теперь, кто взял с собой пропитание? Поднимите руки. Кирилл, ты не взял. Хорошо, кто не взял? Ага, раз, два человека. Ну ничего, вот, пожалуйста, вот уже 2 человека у нас умрут. Ну ладно. Едем колонну по одному, также переходим дорожку, также переходим аккуратно пешеходный переход. Самое опасное место – это пешеходный переход. На нем всегда сбивают людей. Человек думает, что он прав, он идет, наступил на зебру, на пешеходный переход, а водители этого не понимают. Они как неслись, так и несутся. Очень много там происходит у нас аварий. И много людей гибнет на пешеходных переходах. Сегодня вот мы с Вовой шли, мама коляску выкатила, красный свет, она выкатила его прямо на пешеходный переход, стоит сзади сама на асфальте, а коляска на пешеходном переходе. То есть она ребенка своего подставляет. Всегда старайтесь занимать позицию такую, которая вас, сохраняет. Например, за столбом на пешеходном переходе. Никогда не подходите близко к дороге. Вообще, при переходе. Это очень опасно. Каждый день пишут, что врезались машины, убили 8, 5, 10 человек на пешеходном переходе, на автобусной остановке. Поэтому будьте внимательны. Ну что, выезжаем колонну по одному. У нас сегодня новенький есть. Первый раз выезжает. Номер у нас 179. Скажи громко, как тебя зовут? Миша? Сядь на велосипед, прокатись вот здесь, Миша. Дай Бог доехать. Миша, ты сказал, что ты умеешь ездить на велосипеде. Ну давай, проедь, попробуй. Ну давай, быстрее, Миша, садись на велосипед. Поставь педаль в нормальное положение. Ты говорил только что, я умею ездить на велосипеде. Миша, проедь, я тебя попрошу. Садись. Ну садись, проедь. Отталкивайся. Ну, других нет у меня велосипедов. Дави на педаль, поехали. Дави на педаль. Дави. Ну, Миша не умеет ездить на велосипеде. Все ясно, Михаил на велосипеде ездить не умеет. Уйди с тропинки, цепью вверх велосипед.
Чью воду я выбросил? Чью воду я выбросил? Поднимите руки. Твою? Твою? Эта вода подводила всех. Тебя съели, считай. Ты не выдержал первого проезда. Садись, садись, Миша. Потому что она мешала тебе, она выпадала, ты оставался. А она могла попасть под колесо, ты мог убиться вообще. Пришлось выбросить твою воду. Рюкзака у тебя нет, карманов у тебя нету. То есть ты думал, что, ну, выдержишь. Но ты не выдержал. И вода твоя тебя подвела. Видишь, как может вода даже подвести. Я хочу, чтобы вы были все лидерами. Чтобы вы, можно я скажу? Когда заключенные убегают заключенные иногда, убегают из тюрьмы. Убегают допустим, там сидят в тайге где-то, убегают из тайги. И допустим, там 2, 3, 4 человека бегут. И берут себя еще, там, допустим, там 5-го или 3-го, 2-го. 5-го или 3-го или 2-го берут. А он думает, что он с ними убежал. А это хавчик. Они бегут по тайге. И когда уже все, голод наступает, они его съедают, он им несет вещи. И когда уже доходят, уже, середина пути, например, они его съедают. Жизнь более жестокая, чем вы думаете. Поэтому я хотел бы, чтобы вы думали, прежде чем что-то сделать, вы подумали. Каждый разводит костер вот на этой территории себе сам. Свой костер. Мне не нужна никакая группа. Мне не нужны сейчас никакие друзья. Здесь вы каждый за себя. Представьте себе, что вы попали в серьезнейшую ситуацию. Где-то в тайге. Ваша жизнь, ее нужно спасти. Нужно развести с одной спички костер. Естественно, все подготовить сначала. Убить белку, либо там енота, либо крысу, либо змею. Либо человек. Сосиска, там что у вас там с собой взяли? Хлеб, сосиска, все это считается вашей едой. Считайте, что это ваша ящерица, которую вы поймали. И нужно ее съесть. Поймай, быстро собаку, поймай. Быстро мы ее сейчас съедим. Быстро лови. Ловите собаку. Ловите. Мы ее съедим. Быстро. Ну, давайте. Вот она. Ловите. Ловите. Это ж еда. Еда. Ловите еду. Собаку зовут хозяева. Ловите еду. Все, оставьте собачку. Оставьте. Собака не воспитана. Лови, куда она побежала? Ты у нее и спроси, что она пришла сюда. Все считается, значит, в тайге все считается едой. Все считается едой. Я пошутил, конечно, но все считается едой. Собака не воспитана. Кстати, если вы воспитываете собаку, она никогда не должна к чужим подходить. Она должна вас защищать. Иначе это не собака. Это, я даже не знаю, для чего она нужна. Просто так. Собака должна быть воспитана. Прежде всего воспитана. Не брать никогда еду из чужих рук. Это первое. Сразу первое, чему нужно научить. Собака не должна еду. А если она сразу ложится на спинку, поднимает лапки. Вот вам, пожалуйста, пример того, что собака сдалась, все. Ее съели. Корейцы ее сразу бы съели. 100%. Кто первый вскочил, ловил? Ну что, приготовили? Нет. Вы в тайге, у вас одна спичка. Вы поймали белку. Какой?
Одна спичка, ветер дует, учтите. Я тебе помогу. Ты собирай для костра это будет готовь. гореть? Не знаю. Как ты думаешь? Нет. Соображай своей головой. Что ты бросаешь? Меня сейчас нет, я просто наблюдатель. Я за вами наблюдаю. Это мой нож. Самом деле. Кирилл, если ты забыл спички, то ты умер, все. Все, ты умер. Ты замерз. Все, я порежу. Ладно. Ручки к груди прижала бедненькая девочка. Что, ты готова? Где твой костер? Я забрал свои камни, ты у меня камни украл. Оставь девочки на камне. А где у меня камни взять? Ты готова? Ты готова? А где твоя сосиска? Не признается никто. У вас есть перочинные ножи. У вас есть перочинные ножи. Вы должны срезать веточку, которая не сухая. Обязательно не сухую. Проткнуть сосиску и положить на свой костер. Не обязательно ложить, можно держать ее на этом самом. Развести костер и потом держать сосиску, и она поджарится у вас. Я думаю, сосиску с хлебушком сразу положить можно на одну веточку. Давай, Полина, ложи, вот сюда рюкзак ложи, его никто не умрет, не украдет. Не надо воровать друг у друга ничего. Кто-то палки забрал. Да полно веток здесь. О, вот хорошее количество коробок. Вот вор у нас, появился первый вор. Где твой костер? Вон. Все камни отдай сюда, на этот костер. За твое воровство. Взял все камни свои. Не свои. Так и сено стопудов. Мои. И отдал туда. Все. И вообще лишаю твоего. Вот здесь ложи, вот здесь разводи костер. Вот. Вот на этом месте ты разводишь. Без всяких камней. За твое воровство. Без всяких камней, сказал. Непонятно? Просто разводишь костер. Ты смотри, кинулся у девчонки забирать. Я пойду. Я сказал, разводи свой костер. Все. Ты что, не понял, что я тебе сказал? Оставь камни в покое. Разводи свой костер. Я первый сюда прирежу костер. Костерин, я тебе еще раз говорю. Ты украл камни у чужого человека. Вообще украл что-то. Вот здесь твое место теперь. Полина с братом, я вам разрешаю один костер на двоих. Рима с братом тоже один костер на двоих. Нет? Хорошо, все. Рима, да, все, нет вопросов. А Полина с братом тоже могут делать один костер на двоих. Нанизывайте сосиски, вырезайте веточки, нанизывайте сосиски. Миша, подойди ко мне сюда. Подойди, бери с палочками этими, быстренько. А ну покажи мне эти палочки. У тебя сырые ветки. Сырые ветки никогда не загорятся. Только те, которые ломаются, хрустят при переломе. Сначала траву ложи, травку ложи. Не знаю. Значит, слушайте меня все внимательно. Ножами стругаем от себя. От себя ножом стругаем. Ни в коем случае не к себе. И рука находится ниже лезвия ножа, которое держит веточку. Стругаем только от себя. Знали, что если нож больше ладошки, то это уже холодное оружие, могут арестовать за это. За маленький тоже арестовать. Нет, такого нет закона. Значит, тебя, если ты везешь с собой кухонный нож, допустим, в поход, тебя что, останавливают и арестуют за это дело? Владимир Николаевич, ветка держит. Я думаю, что ты не прав. Посмотри, ветка держит. У тебя рука сгорит. Где рука? У тебя рука сгорит. Вместе с сосиской. И мы можем съесть потом твою руку. Мороз крепчает. Мороз крепчает. Остается у вас 5 минут. До разведения костра остается 5 минут. В принципе,
костер сделал. Ты неправильно нанизал сосиски. Сосиски нужно нанизывать вдоль. Не поперек, а вдоль. И ветка-то сухая. Не сгорит она у вас? А? По-моему. Ну пробуйте, пробуйте. Я-то не возражаю. Ну что, идите сюда. Я вам покажу одну маленькую хитрость. Смотрите, у вас одна спичка. Одна спичка всего. Одна. Держи. Давай. Я бы вам рекомендовал, смотрите, что сделать. Одна спичка, коробок уже не нужен, в принципе. Берете, поджигаете. Если она зажжется, у меня отсырела, вот, зажглась. Да? Нет, не зажглась. Сырая. Ну, я вам просто показываю. Вот зажгла спичка, смотрите. И я тихонечко, смотрите, за коробочек запаляю. Потому что коробочек он из картона сделан. Видите, как хорошо загорелся коробочек с одной спичкой. И потом этот коробочек я ложу в траву. А вот теперь тоненькие ветки докладывайте. Ваш костер, я вам уже развел. Тоненькие веточки, быстренько. Да не ходи, быстренько ищи тоненькие веточки. И жарьте сосиски. Ты что сделал? Ложите. Все время поддерживайте костер. Мы нашли, кто это все делает. Вот такие вот подкладывайте в веточки. Травка, смотри, потухнет. Потухнет. И вот такие веточки сухие, только ищите. Ложите. Потухнет ваш костер. И все, и хана будет. Костер потухнет, и хана. Скорее, держите свой костер. Держите свой костер. Подуй в него, подуй. Ближе подуй, ниже. Все, ваш костер пропал. Ай-яй-яй-яй-яй. Вы остались голодные. Холодные. Кто у нас разводит уже? Я уже Интересно, а как он тушить будет? водой. По-мужски. Не надо. Да ногой затопчик. Молодец, Дима, развел костер. Первый развел. Домик построил. Ну не развел. Костер не Домик же построил. Пожалуйста, не топчите. Да куда ты такой большой? Тебе сосиску только пожарить. А у меня нормально? Не знаю, ты его не развел. Когда разведу. Самое главное, мне нужно, чтобы вы пожарили сосиску. Насколько пожарили? Прям чтобы она была. Да это для себя, мне все равно. Чтобы сосиска была пожарена, и вы съели ее. И кажется, они ее в упаковке жарят. Эй, кто мне там Мне домик. Так, Тимофей у нас что-то получается вот с Тимофеем. Миша, Ваня тоже у нас. У Вани тоже что-то получается. Что ты говоришь? Целлофан снимать надо. А ну покажи спички свои. Одна? Да, потому что у нас у Миши. А. Ну давайте, как я учил, разводите. Свой коробок, в руке держишь коробок, вот его и разводи. Да не сверху ложи. Ты ж позатушишь, вот так ложи, держи его. Держи вот так держи. Держи. Вот, заводи коробок, чтобы коробок загорелся, самое главное. Вот, молодец, хорошо. Сними целлофан, сосиски. Это канцероген. Ну что, Полина, все, вы пропали. Вы пропали. Вы не смогли поддержать костер. Вы не смогли найти веточек. Вот такие веточки нужны. Вот такие вот сухие нужно ложить. Вот такие найти было. И сверху ложить. Ищите вот таких веточек, насобирайте, я вам еще один шанс дам. Потому что вы
я на вас истратил всего одну спичку. Одну спичку. Еще одна спичка у вас. Я только что показал, какие веточки ложить нужно. Вот Рима насобирала костер из зеленых веток. Они в жизни не загорятся. Точно, нужна бумага какая-нибудь. Нужны Что? Не получилось зажечь. Гляньте у Вовы, какая спичка была, и у него не получилось. А почему? Вот сосиска как раз. А Тимофей, я смотрю, жарит сосиску. На всякий-то случай. На всякий-то случай Тимофей жарит сосиску, а? Тимофей, на меня посмотри. Красавчик. Дима, ты жаришь тоже? Да. У Димона тоже получается, гляньте. Я жарю просто. Жарь, нормально жарь. Только он ветку сделал, смотри какую. Я же его предупреждал тебя. Глупая твоя голова. Я тебя предупреждал. Куда ты становишься? 3 человека. Братья Кравцовы жарят, я смотрю. Красавцы. Но у них еле-еле горит. Что-то они тут перемудрили. Уже слишком много дров. Слишком много дров не бывает. Бывают плохие дрова. Сейчас, давай, туши. Перекрывай кислород, туши. Все. Ну ладно, давай. Короткая палочка, руки сгорят. Ну жарь сосиску, жарь. Давай, жарь. Жарь свою сосиску. Получилось. Что, короткая палочка? Ну найди длиннее. Что ты стоишь? Давай, быстрее ищи, пока костер горит. А то не засчитаю тебя за жарку сосиски. Три. А кто у нас-то развел? А поджечь? Ну вы издеваетесь. И теперь нечем поджигать. А у меня еще одна спичка есть. И коробка. Ладно, где камни? Говори. Не могли бы дать одну спичку, если вы на землю уронили, не могу найти. Нет, не могу. Ищи. Как я тебе дам силу? Уронил, все, ты пропал. Уронил спичку, ты потерял жизнь. Что это я тебе буду давать спички свои? Я тебя лучше хавчиком возьму с собой. Вот она. Нашел? Ага, видишь? Полина, иди сюда. Полина, иди сюда. Вот, собери, вот они, смотри, палочки. Бери, вот она лежит. Вот эту мелочь собери, вот палочка, вот палочка. Вот таких насобирай, положи, и у вас будет костер. Вот, нет. Я показал Полине, какие нужно собирать. Ложи туда их. К своему костру. С глупой головой. Сиди возле костра. Сиди возле костра. Ты пропал. Все, ты пропал. Ходишь где-то. Все. Каждый возле своего костра находится. Солдат будущий. Не можешь костер с одной спички развести. Смешно. Ты пожарил сосиску? Давай, жарь. Покажи. А он уже пожарил. Еще чуть-чуть давай. Чуть-чуть еще. А ты что свою не жаришь? А это мы двое. 4? У нас просто было 2 коробка, и по одному там было спички. Хорошо, и одна уже пожарена. Можно есть. Отличная сосиска получилась. Красивенькая. Ну пусть остынет. Конечно, пускай стынет. Согласен. Ну что, давай. Надо еще Разводи. Если брат, сестра, брат, сестра, ради Бога. Даже кто-то один разведет костер, второй может взять. Вы родные люди. Гош, дай мне коробок. Ну что, я сказал, пирамидку поставьте. Сделайте пирамидку. Ты развел костер? Нет. Миша, я с тобой разговариваю. Нет. Туда. Спичку истратил? А пожарилась? А где у тебя? Были спички? Да, пожарился, ты что не видишь?
А что ты ее не... Так трать давай, разводи. Если у тебя спичка есть, ты король паркета, разводи. Откуда он брал спичку, если у него первая тренировка? Ну, значит, знает. А где ты спичку взял? Молодец. Гоша, мне нравится Павлик Морозов. Вот такая Рассказ. пожарила сосиска. Отлично, отлично. Ой, вкуснятина. Мы вот Вы садитесь, ждите. Куда вы уезжаете? Никто никуда не уезжает. Вы просто... Я вас сниму потом. Где твой костер? Тимофей, ты что, не слышишь меня? Иди сюда. Где твой костер? Ты его развел? Ну, где он? Горит, что ли? Ты только что мне сказал «да». Спичка, ты спрятал спичку? А? Туда. Туда. можно сказать? А я не зажег. Можно все равно сырую сосиску съесть? Ты развел костер? А Рима? Туда, оба. А можно все равно? Туда оба. Ничего нельзя пока. Туда оба. У меня одна спичка еще осталась. Прежде чем жарить сосиску, нужно развести костер, а не тулить туда сосиску. Ну что, развели? Нет, не получилось. Ну что ж. Итак, это вот наши люди, которые умерли с голоду, не пожарили сосиски. Это вот здесь всех стоят. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, 11, 12 человек. А вот люди, которые пожарили. Бегом туда! Бегом, говорю! Ты смотри!